А когда дом уже сдается, вы никогда не увидите вот таких вот подписей. Чтобы испортить впечатление от застройщика, надо прийти, когда еще дом не сдан, и тогда все будет сразу понятно. Вот так выглядит входная группа в комплексе под названием Зилард. Стены, я полагаю, делались в мороз, скоро все отвалится. Мы принимаем квартиры, когда приходим, да, встречают чистые подъезды, все красиво. А смотрите, как это на деле. Вот такие вот грязные лестницы. Ну, такое ощущение, как будто здесь вообще руководителя стройки нету. И нам на 8-й этаж. Даже на этажах та же картина, везде грязная. Короче, все в пыли, все. Хочется посоветовать Зиларду поменять свой ИТР. Расстраивает, что квартиры больше 40 миллионов стоят, а отделка в мопах на тройку жирную.